Ну, біля нас, Олег Георгійович, цей матч був багато хто говорив навіть моменту не Багато хто вважав моменту містини для продовження вашої роботи в клубі Карпати Львів. Які слова ви знаходили в такій важкій ситуації? Команда перебувала неочікувано в зоні вильоту. Які слова знаходили, щоб допомогти гравцям перемогти? Ви знаєте, в житті завжди є. Взлеты и падения. Самое главное, чтобы эти взлеты были на самом деле взлетами, а падения как можно меньше. На данный момент а, у нас произошло достаточно, э, я думаю, серьезное падение, и это очень бьет по нашему самолюбию. И я могу вам сказать, что какие слова находил? Мы работаем. Мы работаем во всех направлениях, начиная с президента, поэтому что здесь могу сказать. Задача наша одна. Двигаться дальше и не отчаиваться. Верить в себя. короче несколько слов про игру. Волиня атаковала очень гостро. Это совсем не та команда, в которой мы ми минулого сезона тут Луську выиграли 3-0. Игра была важкою. Несколько слив про гру. Конечно, волынь на своем поле всегда играет агрессивно. Да и в прошлом году просто мы забили очень быстрые голы. Поэтому где-то, может быть, успокоили команду <coughs> соперника. Сегодня команда была настроена, и понятно, что дома проигрывать это очень-очень обидно. Поэтому мы понимали, понимали о том, что будет команда играть агрессивно, невзирая на счет. Поэтому предложили свой футбол будь пожалуйста, вылучение одного из лидеров в Волині. насколько оно помогло вам зрешто, в результате? И, может, прокомментируете это вылучение? Конечно. Но... Я не видел до конца, это надо эпизод разбирать, но была отмашка, насколько я понял. И у грека рассечение бровей, сейчас ему будут зашивать бровь. А у Мартанюка а удаление, конечно, для нас сыграла хорошую службу в том плане, что мы начали разыгрывать одного лишнего футболиста, больше контролировать мяч. Единственное, что мы не разыгрывали таким образом, чтобы доводить свои атаки до завершения. Вот это минус. Дуже дякую, еще раз витаем вас с перемогою. Олег Кононов, главный тренер Карпата-Львів. Переможьте сегодняшнего матча.